Начались прилеты, ну, Сережа спала, а я еще не спала. Начала будить, и мы побежали в подвал, спрятались. А мама не может, потому что она инвалид, она не может спуститься в подвал. И, и, и пострадала. Ну, у нее осколочное ранение, так поняла. Почти было, возле виска. Возле виска, да. Ну, ну и пару, чудом, пар, пару миллиметров, и Да, чудом просто. Чудом да. просто, да. Будка вот тут стояла, разрушена, да, она, она там лежала, а потом начала бегать. А, ну, испугалась, да. Ее придавило, наверное, Баком придають. Баком дають взяти. Так, після обстрілу скажете, що, що поранені є. Деякові контакти, вони ще став, пожалуйста, Не прийдуть до вас, що це тримається. Зараз вони сьогодні. Дитина воює, а я думаю, і са тими рашиком, що коли провадилися. Як коли все побили? Дивиться, приділяється. Дивіться, не махати. Вікна вибили, три стекла, вікно вилетілося. Це кажу, доски були і стюка не посипалися. Потолка не дали. Так, 800, на кожного члена родини, хто з тебе знаходився в момент обстрілу. У ага. Добре? Добре. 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 нас є Добре. Забережіться. не знаю, с той стороны еще Ну да, Або голова с Российского Да. Калибр Я тут вам. Добрость, скоро выставляться, уважаемый вас? Да, пожалуйста. Вы на сегодня были поранены, так? Осколков. Чуть-чуть. взрыв и ну, я, как говорится, положила на пол. Потом устал, ну, позвонил сразу в милицию. Ну, скоро вызвали четвертый этаж, и они приехали. Ну, просто соседка сказала, она меня тут. Чуть-чуть обрабатывал руку. И все. И потом она... И они заскочили, посмотрел врач.